Я вам хочу представить проект, который осуществляется в опустошенном северном регионе Франции. De réindustrialisation de ce territoire par une politique qu'on appelle de e-santé, c'est-à-dire de santé à l'aide de technologies de l'information. И там, значит, происходит перестройка этой северной территории Франции. И проект называется «И-здравоохранение». «Санте» – здравоохранение, «И» – это означает с использованием электронных технологий. Alors, en 4 parties, Доклад состоит из 4 частей. L'enjeu d'un territoire de santé, задачи, ставка всех задач, которые стоит обустройство этих территорий, связанных со здравоохранением. la conception de ce territoire comme un écosystème, Концепция этих территорий как экосистем. comment on va concevoir cet écosystème et quels sont les résultats escomptés. И как мы будем разрабатывать какова концепция этой экосистемы и каковы будут результаты, на которые мы рассчитываем. Et les défis et les risques. И далее вызовы и риски. Alors, tout d'abord, en France, il y a un déclin du système de santé qui est corrélé au déclin économique. Прежде всего, следует сказать, что во Франции происходит упадок системы здравоохранения, что коррелирует с упадком экономики. Vous avez ici la couverture hospitalière en France. Вот здесь вы видите покрытие больницами территории Франции. Comme il a été noté ce matin, qui est inférieure à la couverture hospitalière en Russie. И как это было сказано сегодня утром, вот это покрытие, ну, может быть, не обязательно больницами, а просто медучреждениями, это покрытие во Франции ниже, чем в России. Mais c'est un système qui ne s'est pas actualisé et qui ne tient pas compte des nouvelles technologies comme l'intelligence artificielle. И это территория, это пространство не было актуализировано, и они не отдают себе отчет, что дает искусственный разум. La situation dans les hôpitaux français est catastrophique et tous les hôpitaux aujourd'hui sont en grève. Ситуация в французских больницах фактически катастрофическая, и все больницы участвуют в забастовках. La baisse de la pauvreté amène beaucoup de gens à aller directement aux urgences au lieu d'aller consulter un médecin. Вместо того, чтобы идти нормально к врачу, снижение уровня жизни заставляет людей прямо скорую помощь вызывать. Vous voyez qu'ici, dans ce grand hôpital parisien, la direction a demandé au personnel de travailler 18 heures d'affilée. Вот, например, пример французской больницы, где управляющий директорат попросил от персонала работать 18 часов, 18 heures en combien de temps? Par jour. Par jour. Par jour. 18 часов в день работать потребовали. On a une diminution de la médecine préventive du fait de la pauvreté. Donc, on arrive à l'hôpital gravement malade et trop tard. И опять-таки из-за снижения уровня жизни людей количество служб, которые занимаются профилактикой здравоохранения, сильно-сильно уменьшилось. И именно этих служб. И от этого люди приходят уже к врачу в очень тяжелом состоянии здоровья и слишком поздно.
Ce qui est paradoxal à l'heure où les nouvelles technologies permettent de concevoir la médecine et l'hôpital de manière radicalement différente. А это совершенно парадоксально, потому что именно новые технологии дают возможность смотреть на медицину совершенно по-другому. Alors ce projet se déroule dans la ville de Lens, qui est une ville minière, qui est une monoglotta française en déclin. Значит, проект этот осуществляется в городе под названием Ланс. Территория эта была территорией угледобычи, шахтеров. И действительно мы говорим об упадке данной территории, которую надо возрождать. Avec beaucoup de pathologies liées à la pauvreté, l'alcoolisme, l'inceste, la pédophilie, la faible éducation et le manque de compétences locales. И этот регион характеризуется очень многими пороками, которыми характеризуются бедные регионы в упадке. В частности, алкоголизм, инцест, педофилия, низкий уровень образования и низкий уровень компетенции в этой территории. Alors, cet hôpital sera numérique, ce sera le plus moderne de France. И вот, значит, речь идет о создании больницы, которая должна стать самой современной больницей Франции. И она будет фактически цифровая. Et c'est à la fois un projet médical et un projet de diffusion des technologies de pointe. И проект этот, с одной стороны, является медицинским проектом в сфере здравоохранения, с другой стороны, проектом распространения самых передовых технологий. Alors, la situation à Lens, dans le nord de la France, la durée de vie est 2 ans inférieure à la moyenne nationale. Итак, вот в этом регионе, где находится город Ланс, продолжительность жизни на 2 года ниже, чем средняя величина по стране. Et à Lens, les gens vivent 8 ans de moins que la moyenne nationale. Vous avez dit 2 ans. А в самом городе Ланс люди живут на 8 лет меньше, чем средняя продолжительность жизни по стране. На территории на 2 года, а в городе на 8. Avec un système de santé qui est en ruine, puisque les services d'urgence sont fermés certains jours par manque de médecins. А поскольку врачей не хватает, мало того, что вообще система плохо работает, но и срочная медицинская помощь оказывается не всегда, потому что в некоторые дни она просто закрыта из-за того, что персонала не хватает. Alors, qu'est-ce qu'un écosystème de santé? Alors, И что же такое экосистема здравоохранения? alors voilà l'hôpital, le futur hôpital. Вот это будущая больница. Il a été décidé en 2012, mais comme on n'est pas en Chine, il a fallu 7 ans pour commencer à construire l'hôpital. Решение об этом было принято в 2012 году, а поскольку мы не в Китае, то вот 7 лет думали, что теперь начали. Alors, voilà comment se présente l'écosystème. Как представляется экосистема? Вот посмотрите. Donc, dans l'hôpital classique, vous entrez malade. В классической больнице больной, вот здесь вход больного, он входит. Et vous sortez soit guéri, soit mort. И вы выходите либо оздоровевшие, либо мертвые. Donc, c'est un parcours linéaire. И получается, что это движение линейное. Donc, on va considérer le système de santé, l'hôpital, en interaction avec toutes les structures de santé de la ville.
dans le rond jaune. Мы предлагаем не линейный вот порядок, а рассмотреть, значит, эту больницу в связи со всей системой здравоохранения в городе, со всеми другими службами. Toutes ces structures de santé, les médecins de ville, les laboratoires, la protection maternelle et infantile, la pharmacie, la radiologie, etc., produisent une grande quantité de données. А все эти структуры вот в желтом круге, и лаборатории, и рентгеновский кабинет, фармацевтика и так далее, производят огромное количество данных. De plus, la santé est également dépendante des conditions de vie. Кроме того, от здравоохранения находится в прямой связи с условиями жизни. La pauvreté, la pratique du sport, l'alcool, le tabac, les transports, le stress. Алкоголизм, курение, транспорт, стрессы, условия труда и так далее. Это голубой круг. Conditions de travail, pollution, etc., Загрязнение окружающей среды, педофилия, опять инцест, насилие и так далее. Вот это весь голубой круг. Par exemple, voici le rapport entre le stress, le niveau de stress qui est corrélé avec la taille de la ville. Теперь мы посмотрим именно вот эти связи и соотношения. Например, связь стресса с размерами города. Plus la ville est grande, plus le stress augmente. Чем больше город по размеру, тем сильнее будет стресс. Et voici la propagation du stress. И вот его распространение стресса. Je passe sur les détails, mais le stress a une insistance, un impact direct sur le fait que les artères se bouchent, donc sur les accidents cardiovasculaires. Стресс напрямую влияет на наши сосуды, а это означает, что могут быть сердечно-сосудистые заболевания. Donc on peut établir qu'il y a une corrélation inverse entre les coûts et l'efficacité. В то же время можно установить и обратные корреляции, то есть затраты на это и эффективность. L'hôpital, ça coûte très cher. Больница стоит очень дорого. Mais si on y arrive alors qu'on est déjà très malade, ça sera peu efficace. Il sera trop tard pour vous soigner. Но если ты придешь в больницу уже когда уже болезнь зашла очень далеко, то это не будет эффективно. Alors si on arrive à développer une vie saine, c'est très efficace et ça coûte beaucoup moins. И если обеспечить здоровую жизнь, тогда лечение будет более эффективным и стоить будет меньше. Et entre les deux, il faut un système de soins efficace. А это означает, что между этими двумя крайними точками необходима забота о здоровье эффективная. Vous voyez ici cette analyse de l'OCDE. Это анализ, проведенный международной организацией, которая называется ОС, Организация экономического сотрудничества и развития. Les enfants de 11 à 15 ans des familles pauvres ont beaucoup plus de malchance d'être en mauvaise santé que les enfants des familles aisées à cause de l'alimentation. Дети от 11 до 15 лет из бедных семей рискуют иметь плохое здоровье именно намного в большей степени, чем дети зажиточных семей, именно из-за плохого питания. Alors, comment va-t-on concevoir ce système? Aujourd'hui, on va utiliser les données. Какова же будет концепция нашей системы? Прежде всего, мы будем использовать данные. En croisant les données, on peut déterminer la tendance des pathologies, les nouvelles maladies, comment elles vont se développer.
Мы эти данные будем рассматривать перекрестно, как они перекрещиваются между собой, и таким образом установим патологические тенденции развития, появления новых заболеваний. On va pouvoir faire de la prévention ciblée sur ces pathologies le plus à risque. И таким образом мы будем развивать профилактику, специально нацеленную на такие рисковые патологии. Et ce sera utile pour l'industrie pharmaceutique pour préparer les médicaments et les traitements de demain. А это будет полезно для фармацевтической промышленности, организации, для того, чтобы они подготовили лекарства для завтрашних заболеваний. Cela a un impact considérable puisque ça joue sur l'attractivité du territoire. Une entreprise ne va pas s'installer dans un territoire où il n'y a pas de structure hospitalière satisfaisante. А это имеет большое влияние на развитие территории, потому что предприятие не придет на территорию, где больницы в плохом состоянии и неэффективные. Cela va nous permettre de développer l'intelligence artificielle. Это также даст возможность развивать искусственный ум, да, называется? Интеллект. Et l'indépendance artificielle repose sur des technologies de pointe où il va falloir sauvegarder notre indépendance nationale. А искусственный интеллект основан на самых передовых технологиях, и он даст нам возможность сохранить нашу национальную государственную независимость. Alors voilà la structure du projet que nous avons développé en 3 dimensions. Вот структура проекта, которую мы разработали, она имеет 3 измерения. La première chose, c'est d'accéder aux données médicales de sport, santé, bien-être. Первое измерение – это иметь доступ к данным по медицине, спорту, здравоохранению и благосостоянию. Deuxième élément, il faut gérer le consentement du citoyen, puisque ces données, elles doivent être anonymes et elles peuvent ne pas être anonymes si on en a besoin. Второе. Необходимо добиваться согласия граждан для того, чтобы граждане соглашались на наши мероприятия, потому что наши действия должны быть анонимными. La troisième dimension, c'est le travail d'intelligence artificielle proprement dit, où l'on va croiser ces données pour faire de la prospective. И третье – это непосредственно работа с искусственным интеллектом, которая должна помочь осуществлять работу по поиску, изысканию разных элементов. Donc je vais avoir des enjeux technologiques, des enjeux socio-économiques, puisque tout cela repose sur le fait que les médecins fournissent leurs données. Таким образом, здесь будут технологические задачи, а также и социомедицинские, поскольку эти технологические задачи должны использоваться на благо медицины. Et il faut que ces données soient sûres, puisque ça a une très grande valeur, les données. И необходимо, чтобы эти данные были их можно было доверять, поскольку их значимость очень высокая. Alors, quels sont les enjeux stratégiques? C'est d'abord comprendre la pathologie des territoires miniers en déclin. Во-первых, значит, в чем заключается таким образом вызов? Это прежде всего стратегия. Необходимо изучить территорию, которая переживает упадок. Dans tous ces territoires, vous avez un grand historique des données de santé qui sont corrélées au dynamisme économique. И на всех таких территориях всегда есть исторические данные, справки о том, как развивалось здравоохранение на территории в корреляции с упадком, например, индустрии. Donc, on va pouvoir établir une relation
entre l'amélioration de la santé et la sortie du déclin économique. И таким образом мы будем устанавливать соотношение между улучшением состояния здравоохранения и выходом территории из своего упадка экономического. Le deuxième enjeu, c'est d'impliquer le patient dans le processus de soins pour qu'il collecte, partage les données, qu'il tienne à jour son dossier patient et qu'il développe un mode de vie sain. Вторая задача – это вовлечь пациента в процесс обеспечения себе соответствующего ухода, собирать данные, досье по пациентам и заставлять его развивать здоровый образ жизни. Troisième point, c'est s'approprier les technologies numériques avec des défis comme la sécurité, l'interopérabilité des données et des systèmes et la confidentialité de ces données. И третье – овладеть цифровыми технологиями, отвечая вызову безопасности, оперативности между разными службами и конфиденциальность. Et le résultat pourrait être de produire un métamodèle de transition d'un territoire en déclin vers un territoire de santé. И в результате вот таких решения таких задач создать метамодель, которая подходила бы к любой территории, которая выходит из своего экономического упадка и превращается в территорию, где действует хорошо здравоохранение. Alors, qu'est-ce que ça vaut une donnée de santé? Что это такое? Данные, относящиеся к охране здоровья. Ça vaut très cher puisque sur le marché noir, les hackers qui ont volé des données de santé les revendent 20 fois le prix des données bancaires. Это стоит дорого, поскольку на черном рынке хакеры перепродают данные по здоровью граждан в 20 раз дороже той цены, которая она стоит по банковским данным. Et on a besoin de croiser ces données avec l'allongement de l'espérance de vie, puisque plus on vieillit, plus on a des polymaladies, on a plusieurs maladies à la fois. И в то же время эти данные связаны с продлением продолжительности жизни, потому что чем дольше человек живет, тем больше у него накапливается разных заболеваний, что называется полиболезней. Alors oui, aux USA, en 2016, il y a eu 112 millions de brèches de sécurité qui ont permis de voler des données. В Соединенных Штатах в 2016 году было 112 случаев, когда хакеры нарушали безопасность данных и смогли их красть. Alors il y a des expériences 112 не случаев, 112 миллионов случаев. Il y a des expériences intéressantes, comme l'Estonie, qui a la chance d'être un petit pays très porté sur les technologies de l'information, qui a sécurisé 1 million de données patientes. Я должен привести вам пример маленькой Эстонии, которая очень сильно озабочена своими электронными данными. Она обеспечила безопасность 1 миллиона данных по своим пациентам. Donc on a à la fois un enjeu médical, un enjeu économique et un enjeu technologique avec le développement de l'intelligence artificielle. Именно поэтому я и говорю, что у нас здесь три задачи: медицинская, экономическая и связанная с искусственным разумом, интеллектом. Alors, qu'est-ce que je peux attendre comme résultat? Comment je vais mesurer cela? Что я должен ждать в качестве результата от этого проекта и как измерить его? C'est l'espérance de vie en bonne santé. Во-первых, продолжительность жизни, но в хорошем здоровье, при хорошем здоровье.
l'attractivité du territoire, c'est est-ce que des gens viennent s'installer dans ce territoire? Est-ce que des entreprises viennent s'installer dans le territoire? Привлекательность территории. Приедут ли люди просто жить на этой территории или приедут ли предприятия работать на эту территорию? Et des gains financiers, puisque je vais baisser mes coûts de santé et je vais développer mes recettes économiques s'il y a des industries qui se développent. И, конечно, финансовая выгода. Если я снижу расходы на здравоохранение, тогда, конечно, доходы предприятий будут лучше. Alors, qu'est-ce que je vais mesurer? Les pathologies spécifiques au territoire et les décès par type de pathologie. Что я буду измерять? Я буду измерять разные виды патологий, территориальные патологии и смертность в связи с патологиями. Ça, c'est pour la partie médicale. Это касается медицины. Pour la partie technologique, je vais mesurer la capacité d'absorption de la technologie. Est-ce que dans un territoire en déclin, on peut absorber les dernières générations de technologies? С точки зрения технологий, что я буду измерять, это мощности или способности поглощения технологий. Et à partir de là, développer de l'innovation, А на этой основе развивать инновации. qui est une démarche où les Chinois sont en train de passer maître. И это как раз именно такой подход осуществляют сейчас китайцы, будучи полными хозяевами положения в данном случае. Alors, quels sont les défis et risques à relever? On va utiliser une technologie, je ne vais pas faire le détail, qui est une technologie très sûre, qui est la blockchain. Теперь какие риски связаны с такой работой? Я здесь не буду вам детально все рассказывать, я просто хочу сказать, что эта работа будет связана с блокчейнами. Alors, il va falloir que je développe la collecte automatique des données et la collecte manuelle. Я должен буду собирать данные автоматически, а также и вручную. Il faut que ces données aient un format commun pour qu'elles puissent communiquer et que je puisse les mettre en relation. И необходимо, чтобы эти данные имели общий формат, чтобы осуществлять связь между ними, сравнение и так далее. Comme la masse de données est gigantesque, je ne peux pas faire une énorme masse de données. А поскольку масса данных вообще гигантская, поэтому я не могу именно вот все данные брать и всю массу изучать. Il faut que je développe des données publiques qui sont anonymes. Я должен развивать публичные данные, которые являются анонимными. Et des données personnelles qui sont privées. И личные данные, которые являются частными. Et il faut que je gère ce qu'on appelle la scalabilité, c'est la capacité de ce système à grandir. Я также должен управлять процессом, который свойственен самой системе, то есть помогать системе управлять процессом расширения этой системы. Le défi technologique est très important parce que je vais devoir utiliser des technologies qu'on appelle le cloud, l'informatique en nuage. Вызов, который стоит перед этим проектом, огромен. В данном случае я буду использовать облако. Et naturellement, les Américains ont développé une nouvelle loi extraterritoriale qui s'appelle le Cloud Act. А американцы развили новый экстерриториальный закон, который озаглавлен Cloud Act. Tout fournisseur de services ayant son siège social aux États-Unis doit fournir ses données à la justice sur demande de la justice. Любой поставщик каких-то услуг, действующий на территории Соединенных Штатов, должен поставлять свои данные в суд или в специальный орган, собирающий такие данные в Соединенных Штатах. Alors,
qu'est-ce qu'ont fait les gouvernements anglais et français? C'est Что сделала Великобритания и Франция в связи с этим? C'est de donner les données à des entreprises américaines, les Anglais à Amazon, les Français à Microsoft. Они отдали данные американским предприятиям. Англичане отдали Amazon, а французы Microsoft. Alors, pour justifier leur choix, ils disent, bah, eux, ils sont en avance, et deux, ils ne peuvent donner les données que dans des affaires de terrorisme. Они оправдывали такое свое действие, сказали, что американцы вообще упреждают всех, это во-первых, а во-вторых, они собирают эти данные в борьбе с терроризмом. Mais ils n'ont pas vu que dans la pratique américaine, il y a la clause discovery. Однако в американской практике есть одна оговорка, которая называется discovery. On peut vous dire, par exemple, prouvez-nous que vous n'avez pas aidé à propager le coronavirus. Ce sont les Américains qui Oui, vont la justice américaine qui va vous dire ça. Американское правосудие имеет право задать, например, такой вопрос. Докажите нам, что вы не способствовали распространению коронавируса. Alors, si vous refusez, ça veut dire qu'on va suspecter que vous êtes coupable. Если вы отказываетесь доказать это означает, что они будут подозревать, что вы виновны. Et quand vous allez montrer vos données, on va les aspirer, comme l'a révélé Edward Snowden. Если же вы данные представите, тогда они их себе поглощают, что и показал Сноуден. Господин Роше, прошу прощения, 5 минут. Monsieur Rocher, vous avez 5 minutes. C'est suffisant. Достаточно. Alors, compte tenu de la masse de données, il va falloir les stocker dans ces blockchains, là, uniquement les données clés, hein, par exemple l'identité de la personne, le nom de la maladie. Поскольку, опять-таки, масса этих данных гигантская, они хранятся в блокчейнах, но там только ключевые данные, то есть идентичность лица, название заболевания и так далее. Il va falloir les organiser de manière hiérarchique en gardant un accès aux bases de données sectorielles classiques qui tiennent beaucoup de place, comme les radios, les examens, les IRM, etc. Поэтому данные надо организовать иерархически, имея доступ к базе данных по разным классическим секторам, то есть рентген там и разные. Alors, les métriques, qu'est-ce qu'il faut mesurer, comment on va mesurer? C'est la disponibilité et la rapidité d'accès aux données. Теперь метрические данные. Это какие? Что мы измеряем? Готовность, быстрота доступа. Et la fluidité de ces données, quand je fais une requête sur une maladie, sur une pathologie, je dois avoir des résultats rapidement. Затем текучесть этих данных в том смысле, что когда констатируется заболевание, анализы надо получить очень быстро. Et la sécurité dont je viens de parler. И безопасность, о которой я говорил. Et alors, quatrième enjeu, c'est le rapport entre le trafic et l'énergie consommée. Четвертая задача – это соотношение между движением энергии и поглощаемыми лекарствами. Pour l'instant, cette technologie est utilisée dans cette monnaie, qui sont les bitcoins. В настоящее время эти технологии используются по отношению к биткоинам. Et on voit, Boris, qu'on retrouve les enjeux du développement durable avec cette quantité considérable d'énergie qu'on va consommer, cette chaleur qu'on va dissiper dans l'air. И мы видим, что
в связи с устойчивым развитием тратится огромное количество энергии. Это тепло везде в связи с работой всех этих технологий. Alors pour réussir ce projet, nous appliquons une démarche qui est celle de l'économie symbiotique, dont je vous ai parlé lors du dernier séminaire. Этот тип проекта мы называем проектом симбиозисной экономики. Alors il y a 6 principes. Premièrement, c'est la libre organisation pour que les personnes et les acteurs concernés définissent le sens que l'on va donner à ce territoire de santé. Мы считаем, что этот проект отличается свободой организации, поскольку необходимо определить смысл, который дается таким территориям охраны здоровья. Second principe, si les acteurs se sont appropriés les enjeux, ils vont être capables de l'autoréguler. Второй принцип, если акторы оценили достоинство, то они должны его саморегулировать. Il faut que tous les acteurs, quel que soit leur niveau social, leur niveau d'instruction, s'approprient ces enjeux à la fois sociaux et technologiques. И независимо от экономического уровня акторов, их образования и так далее, они должны, если они согласились с этим проектом, согласиться и с его социальными и экономическими вызовами. Faut pas que ça soit une affaire d'experts. Не надо, чтобы это было бы дело только экспертов. Pour bâtir mon arborescence de système, il faut que j'identifie les flux critiques d'activités et de données. Для того, чтобы выстроить архитектонику систем вот в этом проекте, необходимо выделить потоки критики, критики деятельности и критики получаемых данных. Et ensuite, que ça soit multifonctionnel, qu'un enjeu de santé est aussi un enjeu économique, politique et social. И еще раз подчеркнем, что это принцип здесь мультифункциональный. То есть здесь ставка делается на здоровье, но также на экономику, политику и социалку. Et naturellement, comme on l'a dit hier, raisonner en coût complet, c'est-à-dire mesurer les retombées et les coûts indirects. И что касается затрат, необходимо исходить из понятия полных затрат, глобальных, кумулятивных. То есть измерять последствия, сколько это стоит, и измерять косвенные затраты. Quand je conçois la ville, l'urbanisme et les réseaux de transport, est-ce que cet urbanisme et les réseaux de transport génèrent de la bonne santé? То есть, когда я строю город, например, я имею в виду урбанизацию и транспортные средства, учитываю ли я здравоохранение? Вот как раз это надо делать. Voilà, merci. Все, что я хотел сказать, спасибо. Спасибо, господин Роше, за очень интересный Merci à Monsieur Rocher pour votre présentation très circonstanciée, très intéressante. С моей точки зрения, À mon avis, была представлена очень важная концепция on a развития présenté здравоохранения, une новая conception для Франции, de но développement de la перспективная для нашей santé страны. qui est toute nouvelle non seulement pour la France, mais pour nos pays aussi. Сегодня, по крайней мере, российская концепция здравоохранения Aujourd'hui, la conception russe de la santé предполагает увеличение составляющей так называемой профилактики. Не лечения, а профилактики заболеваний. prévoit de miser sur la prévention des maladies. Et ceci est considéré comme une composante très importante. Представленной концепции сделан, по крайней мере, один шаг вперед. Это не профилактика уже случившихся заболеваний, а это упреждающее здравоохранение.
Il s'agit de la santé qui doit devancer l'avènement de la maladie. Основано на взаимодействии профилактической диагностики, Et ceci est фармацевтической составляющей и цифровых технологий, которые... Ceci est basé sur la prévention, sur la pharmaceutique. С точки зрения организации медицинской деятельности, вероятно, это очень перспективное направление. У нас в России сегодня пока еще. Du point de vue de la perspective, une telle activité est très bien organisée. Pour le moment, la Russie n'a pas de projet pareil. Поэтому еще раз спасибо. C'est pourquoi, merci encore une fois. Вопросы. Je vous prie, chers participants, à poser des questions. Пожалуйста, прошу вас. Спасибо. Спасибо, господин Роше, очень интересный доклад. Merci, monsieur Rocher. Votre présentation est très intéressante. Но у меня вопрос такой. Ma question est la suivante. В вашем проекте я не увидел взаимосвязи Je n'ai pas vu dans votre уровня здравоохранения de lien au niveau de la santé и уровня развития туризма. avec le niveau de développement du tourisme. Я маленький эпизод. Un petit épisode, В целом ряде d'exemple. В целом ряде санаториев Nombre de maisons de cure В целом ряде санаториев города Сочи de la ville de Sochi, сегодня создаются так называемые диагностические центры. on crée des centres de diagnostic. Эта технология на сегодня Cette technologie уникально используется и в Сочинском университете. utilisée aussi à l'université de Sochi. Диагностика La diagnostic позволяет человеку, который отдыхает в санатории, permet aux estivants получить представление о состоянии своего здоровья, d'avoir l'idée de l'état de santé, положить в базу данных информацию d'introduire l'information dans la base de données о себе и затем, уехав оттуда, присылая данные о своих параметрах своего здоровья, получать своевременную нужную рекомендацию, bénéficier de recommandations. чтобы чувствовать себя здоровым. Quand la personne part, elle peut envoyer dans cette base de données les paramètres de sa santé. Et comme ça, elle aura des recommandations. Преподавательский состав Сочинского Les университета enseignants de l'université взял часть этой технологии. Сегодня студенты, которые обучаются в Сочи, имеют возможность получить представление о состоянии se sont своего здоровья. servis de cela. Et les étudiants ont la possibilité d'avoir le diagnostic. Вот, и корректировать здесь в деятельности санатория организацию питания Et студентов, en fonction de cela, on peut, dans l'activité des maisons de santé, Organisation учебного процесса. organiser bien l'alimentation, organiser l'enseignement dans les écoles. Ну и, наконец, последнее, почему я завел эту речь. Сегодня очень Pourquoi j'ai posé стремительно cette question? Parce развивается медицинский qu'aujourd'hui, туризм. c'est le tourisme médical qui se développe. Целый ряд стран начинает специализироваться. Un grand nombre de pays commencent à se spécialiser. Израиль на высоких технологиях, связанных с L'Israël, par с онкологией. exemple, Германия, Прошу прощения, вопрос. Вопрос, повторяю, почему я не увидел в Je n'ai проекте pas vu dans le projet связи между вот этим проектом и entre уровнем la развития santé et le niveau tourisme de en développement du tourisme en France. Question? Il n'y en a pas. Si, il y en a. Mais à Lens, il n'y a absolument aucun attrait touristique. Il n'y a pas de touristes à Lens. Da, se vuole dire
нас сейчас никакого привлечения, привлекательности туристов нет. Вам сказать, территория в упадке. La seule chose qui existe, c'est un terril qui a été transformé en piste de ski. Un terril. Да, единственное есть, что поскольку это шахтерский добывающий район, там эти горы, породы, да, терриконы, и их используют на лыжах кататься. Alors, Север же. ce serait un des débouchés possibles de ce projet dans 10 ans. Через 10 лет это может быть одним из рынком сбыта для вот какой-то деятельности. Mais cela existe en France, dans les villes de Cure, principalement dans le Massif central. В центральном французском массиве там есть регионы именно санаторного курорта. Dans les centres de convalescence, là c'est très bien équipé et il y a énormément de données à rassembler. И они очень хорошо оснащены, и там большое количество данных тоже можно получить. Спасибо, господин Рашид. Жак, пожалуйста. Merci, monsieur Rocher. Première remarque. Ой, я пошла. Il faut quand même savoir que Excusez-moi, je ne vous entends pas comme ça. Vous avez déjà entendu en question. Vous avez déjà entendu en question. Ah bon, première remarque, il faut quand même savoir que la couverture générale du territoire français en matière de santé est donnée comme la première raison pour laquelle des entreprises étrangères viennent investir en France. Так, во-первых, необходимо учесть, что вообще покрытие французской территории разными службами, связанными со здравоохранением, таково, что очень многие иностранные инвесторы или предприятия едут во Францию. Mais il est tout à fait vrai qu'il y a des zones qui sont particulièrement mal équipées sur ce territoire. Но в то же время совершенно правда, что во Франции есть такие зоны, которые очень плохо оснащены. Et le nord de la France, évidemment, en fait partie. И, конечно, север Франции как раз относится к таким. Alors, la première question qu'on peut poser à Claude Rocher, c'est de savoir est-ce que l'approche par les hautes technologies est la seule possible. Первый вопрос, который можно задать Клоду Роше, подход к проблеме с позиции высоких технологий – это один единственный возможный подход? En effet, la diffusion, je dirais, de bonnes pratiques de santé, et ce, dès le niveau de l'école, est aussi une méthode pour améliorer la santé. Потому что действительно подход развития практики, профилактики здоровья, вообще здравоохранения со школьного периода – это еще один очень хороший подход. Et si on compare, par exemple, le modèle cubain avec le modèle de santé des grands pays occidentaux, on se rend compte qu'à Cuba, on a des statistiques de santé qui sont proches de celles des grands pays occidentaux, mais pour un coût qui est considérablement plus faible. И если мы, например, сравним медицинскую такую практику Кубы с медицинской практикой крупных западных стран, мы увидим, что кубинская медицинская практика вполне сопоставима с западными странами, но только она стоит намного дешевле. La deuxième question porte sur comment va-t-on organiser ce système informatique de santé. Второй вопрос это заключается в следующем. Как мы организуем эту информационную
практику отслеживания системы здравоохранения. La question, par exemple, du dossier de santé numérique, c'est à la fois une bonne idée, mais c'est une idée qui est susceptible de piratage informatique important. Потому что, например, медицинская карта в цифровом выражении, это, конечно, замечательно, но здесь пиратство тоже возможно. Donc, on est là constamment dans la nécessité de faire un arbitrage entre les possibilités d'un nouveau système, mais aussi les risques qu'il introduit. Таким образом, мы все время стоим перед решением вопроса. С одной стороны, огромные преимущества цифровой системы, а с другой стороны, риски, которые очевидны. Alors, Claude Rocher en a parlé, en particulier en lien avec les États-Unis. Клод Роше говорила об этом, особенно в связи с Соединенными Штатами Америки. Mais est-ce qu'on ne peut pas penser aussi ce risque de piratage à un niveau moins important, au niveau de certaines entreprises? А нельзя ли подумать о рисках таких пиратских краж на более низком уровне, на уровне предприятий? Et on sait qu'il y a toute une série d'entreprises, des banques et des assurances en particulier, qui en fait veulent avoir accès aux données de santé. А мы знаем, что есть ряд предприятий, банковских и страховых компаний, которые очень хотят получить доступ к этим базам данных. Donc, bien sûr qu'il y a un problème avec le recours à des sociétés américaines, je suis tout à fait d'accord, mais est-ce qu'il n'y a pas globalement un problème de sécurité qui est réellement posé? Конечно, есть проблема обращения к системе, так сказать, безопасности американской, но разве не надо посмотреть на этот вопрос глобально? Voilà. Спасибо. Еще вопрос, пожалуйста. Encore des questions? Игорь Николаевич, пожалуйста. Спасибо за интересный доклад. Merci pour la présentation intéressante. Если я понял, одним из тезисов вашего доклада было следующее утверждение. Si j'ai bien compris, une des thèses de votre présentation, c'était Внедрение модели превентивной медицины, introduction du modèle. Vous m'entendez? ну, превентивная значит упреждающая. Превентивная медицина, упреждающая. Не мне, а ему. Он меня не слышит. L'introduction du modèle préventif de médecine de santé préventive, Вы утверждаете, что снизится стоимость лечения. que c'est le coût du traitement qui sera baissé. Первый вопрос. Première question. Если снизится себестоимость лечения, Si le coût de revient du traitement baisse, цена медицинских услуг останется прежней est-ce que le prix de services médicaux restera le même и рентабельность увеличится? et la rentabilité sera plus grande Или цены будут снижаться? ou ce sont les prix qui vont baisser? И второй вопрос. Deuxième question. Если в составляющих медицинского лечения Si dans les Компонент. composantes du traitement médical, сократится доля лекарств, c'est la part des médicaments qui diminue, то будут падать доходы alors ce sont les recettes фармацевтических компаний. des sociétés pharmaceutiques qui vont baisser. Как они будут реагировать? Comment vont-elles réagir? Спасибо. Merci. Alors, je commence par la dernière question. Я начну с последнего вопроса. On retrouve ce schéma. Bien évidemment, les grandes sociétés pharmaceutiques, d'un point de vue strictement cynique, ont intérêt à vendre des médicaments qui coûtent très cher, donc pour des pathologies très lourdes. Конечно,
фармацевтические компании заинтересованы продавать самые дорогие лекарства по самым тяжелым заболеваниям. Mais l'assurance maladie en France est organisée de manière collective pour couvrir un risque global. Но страховка по болезням во Франции организована так, чтобы коллективно защищать заболевания. Et le patient paye très peu par rapport au coût pour l'hôpital. И отдельный пациент платит таким образом очень мало по отношению к тому, сколько это на самом деле стоит. Коллективная такая защита. Un jour d'hospitalisation en cardiologie, c'est 3 000 € et le patient, par l'assurance maladie et la mutuelle, sera totalement remboursé. Значит, при сердечно-сосудистых заболеваниях один день в больнице стоит 3000 евро. Пациент, застрахованный таким образом, не платит ничего. Donc c'est dans la conception de la politique de l'assurance maladie que l'État, comme acteur central, garant de la cohérence du système, doit faire en sorte que les firmes pharmaceutiques voient leurs coûts d'innovation et d'investissement couverts, tout en garantissant l'harmonie de ces investissements. Таким образом, еще раз, страховка по заболеваниям именно так устроена. И государство следит за этим, чтобы здесь была гармония между интересом фирм фармацевтических и так далее, чтобы были инновации и инвестиции. Alors, on gère des équilibres multiples. Il n'y aura jamais de système en équilibre complet. То есть вся система должна быть приведена в равновесие со всех сторон полностью. On retrouve une constante dans la conception des systèmes complexes qui est la gestion du déséquilibre dynamique. Есть такая, нужно найти эту постоянную величину и так ей управлять, чтобы она обеспечивала динамическое равновесие. C'est pour cela que le système doit être transparent et que les citoyens doivent pouvoir arbitrer ces systèmes. Qu'est-ce qu'ils veulent payer, qu'est-ce qu'ils sont prêts à payer, qu'est-ce qu'ils considèrent qui doit être collectivisé. Именно поэтому система должна быть транспарентной, прозрачной, а пациенты должны согласиться на то, сколько они готовы заплатить, сколько не готовы заплатить в этой системе. Voilà. Pour ce que dit Jacques, bien évidemment, pour agir sur l'alimentation, on est dans ce système, de cette dimension de la courbe, forte efficacité, faible coût. Значит, отвечая на то, что говорил Жак, например, в системе питания тоже надо посмотреть, что наиболее эффективно и сколько это стоит за меньшую цену. Je n'ai pas besoin de haute technologie pour expliquer aux gens du Nord qu'il faut qu'ils boivent moins de bière et qu'ils mangent moins de frites grasses et de viande grasse. Мне не нужны высокие технологии, чтобы объяснить людям, живущим на севере, что слишком много пива не надо есть, пить не надо слишком жирное мясо и жареную картошку. Mais les données vont me permettre de concevoir les corrélations. Однако, получив такие данные, я установлю корреляции между ними. Sur la sécurité, c'est essentiel, c'est une préoccupation constante. Nous avons tenu en février un séminaire sur la cybersécurité des entreprises. Что касается безопасности, это тоже совершенно постоянная величина. И проходил недавно семинар по кибербезопасности. Les Français et les entreprises françaises sont très insouciantes pour la sécurité des systèmes d'information. Ils pensent que tout le monde est honnête, etc. C'est une erreur. Я должен сказать, что французы вообще очень беззаботно относятся к киберопасности. Им кажется, что все люди честные, все предприятия честные, и они
не охраняют свою информацию. Et il faut développer une discipline qui est la gestion des risques, où on prévoit non seulement le prévisible, on prévoit l'imprévisible, mais on prévoit l'imprévisible imprévisible. Ужас. Да, надо развивать такую дисциплину, которая называется управление рисками. Причем не только предсказуемыми рисками, но непредсказуемой непредсказуемостью. Le coronavirus, c'est un risque imprévisible, imprévisible. И Il вот faut être как раз prêt. коронавирус это именно такой, непредсказуемо, Спасибо, господин Рошен.